Всем привет! Не забудь подписаться на меня, нажать колокольчик, чтобы мы с вами не потерялись в потоке YouTube видео, и чтобы тебе пришло уведомление о моем новом видосике. Подпишись на мой второй канал и сделай то же самое. Ребятки, мы опять в лесу, ну как, не в лесу, ну в поле, короче. В норе. Ну, в норе. И мы сейчас делаем костер. Мы уже вчера делали много чего. Мы разжгли большой костер. И знаете что? Мы жарили хлеб, булку и зефир. Ну, короче, все вместе. Тут у нас вода была, у нас все было. Вот у нас горит костер. Сейчас вам покажу. Вот он у нас горит костер. Это не особо. Ребятки, с нами тут Бун. Вон он бегает. Буняша. Буняш. Буняш. Бун. Бунчик. Вон. Вон он. Вот она морда маленькая. Ребятки, вот. Это, я не знаю, это получается у меня 3-й сезон в лесу. Или получается 2-я часть и некоторая серия. Вот так вот. Бун, смотрите, что делает. Бегает. Ребятки, мы хотим над Буном сделать пранк какой-нибудь. Пишите в комментарии. Какой можно сделать пранк? Вот именно. И мы прочитаем, и завтра, может быть, сделаем. Вон он в траве бегает. Вот будет. Буняша, Буняша, иди ко мне. Иди ко мне. Бунуль. Бун. Бун. Он не хочет идти. Просто неохота ему переться к нам. Вот так вот. Вероника будет меня снимать? Нет. Костер разжигай. Ну, давай вместе разжигать. Давай спи. Ты будешь меня снимать, это будет костер разжигать? Да. На. Сейчас меня будет снимать Вероника. А вон мелочь. Это уже не особо его, но ладно. Вон кому видно. Не знаю, вон шевелится. А вот Олечка, которая жарит. Сука. Ой, пардон. Ну, и отнимать, сука. Надо, блядь, отсюда бутерброд выгрести. А-б-блы. Нельзя же говорить. Оля, ты в крупном плане. Вот Буняша. Там ничего уж нету. Опа, Буняша, какой ты жирный, а. Там писюлек висит. Писюн там висит. Кому видно. Так. Нихуя у нас не получается. Да нет, получается, просто он потух. Оля. Он сейчас будет разжигать. Блядь. Пусть как-нибудь. А, блядь, сука, это можно говорить, да? Ну, можно. Все, ребятки, получается хоть что-то. Подожди. Хоть запечатлеть. Какой маленький огонь. Ну, сейчас будет большой. Ребятки, мы будем поджаривать хлеб. Сейчас мы пойдем за коробками. А где Буняша? Буняша, вон он где у нас. Ребятки, вот что с костром у нас. Вероничек пошли за... Черный дым, если честно. Ну, потому что я эту, наверное, положила. Да. Вот он, черный какой-то дым у нас. Ну, вы, наверное, не видите. Фу, блядь! Вы даже не видели, как у нас бутылка пипец взорвалась? Вот именно. Она прям такая бу-бу! Отлетела вон туда. Можешь ее достать? Вот именно, ребят. Я вас очень Смотри, люблю. дырки. И спасибо вам за такое количество подписчиков. Вот это. Ну, не такое. Где Бун? Вон он, Бунчик.
Ребятки, если хотите отдельное видео с Буном, мы снимем. Вот он, Буняша. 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 Ой, ты какой, господи. Буна. Что творит он? Ребятки, вот он, Бун, стой, Бун. Вот он. Морда маленькая. Не хочет она сниматься. Сейчас я покажу его. Вот он. Стой, козявка. Ой, блядь, толстый. Вот он. Мой пушистый друг. Ой, иди нахер отсюда. Костер вот такой у нас. А вон Бун. Вероника, пошли за коробками. Вот, Вероник, вот это подождется. Давай, жги. Блядь, ты ебал. Ой, фух. У нас тут бутылка расплавилась. Ага. Костер вот он. И Вон он. бутон. Бун, вот он. Что делает? У нас хрень какая-то. Костер. Ну, я имею в виду, пошли тогда за этими. За За этим. палками, а я... Ты? Чего? Иди за палками, я за это. За коробками? Да. Ну, давай за коробками, какая разница. Потом за палками пойдем. Ребятки. Там люди идут. Ребятки, мы вот. Вон она, Вероника. Вот так вот, ребятки. Мы сейчас идем за этими коробками. Тут вообще ни хера их нету. Короче, не осталось их. В общем, я куда-то лезу непонятно куда. Вероник, давай это поджарим. Сейчас это полетит. Блять, не полетело. Ладно, да, бери. Я сейчас буду брать картон. Вкусно, тут картона много. Да. Вот они еще. Блять, тяжелый. Мне, ребятки, одной рукой неудобно. Вот так вот. Стой. Ладно, пофигу. Сейчас. Иду. Вот, ребятки, вот такой у нас город виден. Это город, да. Вот, большой. Там дома разные. Ну вот. Сейчас я иду за картоном. Я пришла, короче. Вероник, лови. Я спускаюсь. Палка. Да выкинь ее тогда уж. Вот он, костер. Честно, она меня заебала. Вон Бун. Он, Буняша. Вот Буну отдай ее. Блин, грызи ее. Ее поджигать надо. Ну, сейчас подождем. Вот так. Вот и огонь у нас. Фу. А сколько время? 18:53. Скоро мама придет. Давай, дай спички. Сейчас я сама. Не. Дай, Сейчас. сама. Ребят, вот такой у нас вид на город. Это настоящие. Это новые. Ну да, это эти. Вон Бун. Бун. Итак, Вероника сейчас Ты будет... продолжаешь? Вероника будет сейчас разжигать костер.
Сейчас мы будем булку поджаривать. Ну, хлеб там. Ну, много чего. Вот она горит практически. Вот горит, гори. Вот так вот, ребятки. Все, не нужны. Давай. Куда ты отняла? Ну, какая разница, уже разжились. Вот так вот, ребятки. Если хотите больше видео, пишите в комментарии. Ребятки, сегодня суббота, я должна уже как бы по идее. Вот так вот. Конфетки. Ну, жарить будем? Ну, сейчас она разждется. Но, ребятки, я вчера еще выпустила видео и сегодня буду выпускать. Только когда смонтирую. Ну, монтировать я буду долго. Ребят, я расскажу. Вам вопросы-ответы сегодня еще будут с Вероникой. Вот она показывает фах. Сейчас скоро мама придет. Ее мама с работы. Моя мама дома, она заболела. Да, болеет. Вчера врач приходил. Ой, сегодня. Да, сегодня. Ну, не давление просто. И все. А у давления ей вообще не нужна, она сама врач. Ну да, но она сама врач, только она же не сможет вену укол сама сделать. Вот именно. Ну, сможет, Она, но... она побоялась маме сделать укол. Да, в попу. Ну, блин, просто, понимаете, Я ребята... тоже просто... боюсь маме. Мама в тот раз меня попросила, и мама сказала: мам, а вдруг я не туда вообще попаду? Вдруг я Ну вену?» как, ну мне мама показала, куда надо колоть. Вот сюда вот. Вот, не где вот тут, а вот сюда. Сначала обмазать. Спиртом, да. Спиртом обмазать, а потом колоть. Просто, понимаете, когда взрослый человек там вот так вот нажимает, вот, ну, короче, вот, смотрите, вот так вот нажимают это и вколоют, когда взрослый человек. Мама мне колет не полностью всю иголку, а наполовину. Вот так вот. Я раньше, еще я открою вам секрет один, во мне факт будет. Я, когда маленькая была, я боялась уколов. Мне делала, я визжала, плакала. А сейчас, когда я болела, это было давно, ну, мама делала уколы, но я не боялась, ничего, все было нормально. А Вот по так мне вот, ребятки. факт один. Это когда мне было лет 4, ну, 3 годика или 4 года. Я, короче, мы пошли к маме, врачу ветрянку делал. Ой, не ветрянку, а там это... Вот огонь наш. Чего? Огонь наш, давай. И укол там делать. Ну, не в попу, а в руку вот это. В вену, да. Вот. Мне, короче, это сделали. Я так визжала. Это пипец было. Я, короче, мама мне показывает: да Вероник, смотри, какой колобок. Это, наверное, прививка была. Да, прививка, вот. Вот, я так визжала. Мама мне говорит: так, Вероник, смотри, какой колобок. Я ей сказала: это не колобок, это прививка. Ребята, еще обо мне один факт, что вот я уже забыла сейчас, но я не помню. Вот когда вот видите, у меня шрам, я когда падаю, вот шрам я упала, это было в лагере. Мы, короче, мальчик спорил, что кто быстрее, я или он. Ну вот, он, короче, сам гребнулся, и я в него упала. И об этот, знаете? Нет. Тротуар ударилась. И вот когда брат еще... мой сейчас не в армии был, но он сейчас в армии. Не был в армии. Я звала его Никиту. Потому что я всегда, когда вот так вот ударяюсь, ну, конечно, я всегда брата зову, он за меня вступится, даст пиздюль хороших. И все. И не говорите, что там в комментариях, что я только ругаюсь матом. Вон, и она ругается. И это еще она на камеру. Это у нее еще родители пересматривают ее видео. Вот именно. Блять, я тут сейчас задохнусь. Вот везде это махает, все. Дайте палочку, я хочу хлеб пожарить. Минуточку. Пошли за палками. Что мы будем, блядь, тут сидеть? Не хочу. Ну, пошли, Вероника. Сейчас это все потухнет. Не потухнет, мы быстренько прибежим. На, подержи камеру. Сколько там минут уже? Ребятки, я тут. Блять. Вот так вот. Вон, вот он.
Ребятки, я сейчас вам еще один секрет открою. Если я буду 20 минут снимать видео, я буду где-то 3-4 часа снимать. Час минимум. Будет дольше. А по мне еще один факт. Вот как у нее, мы, короче, с девочкой играли, там в садике было, мы, короче, играли в это, как она, короче, знаешь, в собачек вот. Мы несли кубики вот на перегонки. Она упала, и я прям на нее. И вот у меня вот этот тут шрам на губе, мне зашивали. Мне, короче, я на нее упала и расшикла губу. И у меня вот так, об ее голову вот так, губа. Вот, потом быстренько пошли это. Ясно, вот так. Пошли правда за этим, а то сейчас... Бунт тут оставим? Это уже сгорело. Ладно. Вот именно. Пошлите. Ребятки, у меня еще один факт для меня есть. Вот, когда мы ходим в магазины, я прошу маму: мам, купи мне что-нибудь. Ничего страшного. Вот, это всегда. Ребятки, кидайте мне еще вызовы. Вызовы мне кидайте в комментариях. Да, и придумайте в комментариях, какой пранк делать над Буном. Вот именно. Мы хотели там завязать их скотчем, но не получилось. Лапы и рот. Не получилось, короче. Да, он не успел заснуть. Вот так. Ладно, пойдем. Нет. Потом на обратном пути. Блин. Я иду. Растерзали. А где Бун, блин? Вот, да. Вон там где-то наш этот. Все, мы сейчас идем. Пошли. А, вот чебурашка наша. Где? Вон. Вон там, вон, Кому я увидела. видно? Ставьте лайк. Да. Ребятки, уже я снимаю 17 минут. Видео будет долго загружаться. Ничего не знаю. Ладно, всем пока, ребятки. А мы будем уже рвать ветки. Ветки нам очень надо много. Всем пока, люблю, целую всех.